У меня очередной конкурс, собственно говоря. Э -э я сейчас загадаю вам загадку. Вы в комментариях ответите на нее. И кто ответит на нее правильно, я по почте ему вышлю вот этот коробок спичек. Вот с такой цветочек. Есть. Это здорово. не то, что вообще там, с казаками там, или чем-то, не знаю. Тут еще даже инструкция по применению отвечает. Ну, короче, ну, тут не то, чтобы инструкция, а тут, короче, продажа в Украине, спички ДСП, лампы бытовые, причем тут вообще, ну, зато Она не полная, тут, короче, спички зелененькие, и это реально спички, их можно сжечь, я вас продемонстрирую одну. Извините, с вашей коробки заберу. Сейчас, смотрите. То есть спички реально горят. Реально дерево. Так вот, кто ответит правильно на мою загадку, Отсылая по почте, ну, спички, ну, сильно связываюсь, тем, кто угадал, такое. Так что пишите. А загадка такова: какие две белые вещи у афроамериканца? Подумайте. Давайте, я жду ваших ответов любых. Под в итоге, потом в конце завтра или наверное того сколько будет ответов там где-то в эти дни ближайшие, завтра-послезавтра я сделаю видео ответ для всех. Так что давайте, ребята. И скажу, конечно же, победитель Так что корабль ждет вас.